адекватные депутаты, которые достаточно хорошо там мониторят повестку дня, понимают то что, то, что какие решения принимаются. Никто не доволен работой парламента. То есть коалиционное соглашение было выполнено там меньше чем на 50 процентов. Нам нужно еще работать и работать над этим. Естественно без без сомнений можно обозначать такие решения, как мы приняли важные законы. Начали реформу правоохранительных органов, это реформа прокуратуры, это, это реформа МВД. Можно сейчас много дискутировать, насколько как бы, эти законы были хорошие или плохие, но тем не менее это начало, начало реформ. Как говорил известный реформатор Грузии Каха Бендукидзе, не надо там составлять какие-то планы, реформы, конструкции, нужно просто начать делать. Вот мы начали подобную реформу, приняли э, закон про справедливый суд, но я для себя понимаю о том, что ну, коэффициент полезного действия может не ноль, но при приравнен к нулю, но тем не менее это тоже уже шаг, и я думаю, что в начале следующей сессии мы однозначно должны в первую очередь заняться судом. Мы отменили, например, кассовые аппараты для определенного вида бизнеса, что, в принципе, тоже достижение. И опять же, на следующей сессии мы должны плотно заняться законами, которые стимулируют малый и средний бизнес, потому что это очень важно. Очень много приняли проектов про фронт, про оборонительное обеспечение Украины. Ну вот, скажем так, Скажите, пожалуйста, что до местных выборов в Донецке и Луганской областях? Они будут на, э, только на подконтрольной территории, или их не будет вообще? Значит, смотрите, сторона. согласно постановлению, которое согласно решению, которое принял комитет местного самоуправления, выборы в Донецкой О, и Луганской области не проводить на всей территории. Это нонсенс, это неправильное решение, это абсурдно. Я был сегодня на совещании у Гройсмана, я был сегодня на совещании у Порубия. Порубий мне четко заверил о том, что я при, пришел ему со своими поправками о том, чтобы допустить про украинскую территорию Мариуполь, Славянск, Красноармейск к, к, выборам. И Порубий заверил меня о том, что все будет нормально, принято решение на совещании о том, что э, выборы все-таки на этой территории проводить. Я не знаю, но это все слова, решение будет принято в, в этом зале, но тем не менее хочу сказать свою позицию. Да? Мы проводили в гораздо больших условиях и сложных условиях выборы, когда нужно было выбирать президента. Мы проводили выборы тоже в гораздо сложнейших условиях, когда нужно было выбирать парламент. Когда ситуация это спала, мы сейчас по факту лишаем права выбора в, на местном уровне в Донецкой и Луганской областях. Да, возможно, там победит оппозиционный блок, я не спорю. Но там сформировались проукраинское такое гражданское общество, которая хочет идти во власть. И хуже э, этими местными выборами мы точно не сделаем. Посмотрите на состав местного совета в Мариуполе сейчас. Там несколько, если я не ошибаюсь, раньше была такая партия фронтсмен, буквально несколько депутатов. Все остальные от партии регионов. Сейчас есть возможность пройти в Краматорске, в Славянске, в Мариуполе блоку Петра Порошенко, э, самопомощи, есть э, так или иначе рейтинг у Батьковщины. Я э, готов сказать о своей политической партии. В некоторые местные советы дай, пройдет даже партия «Удар». Я точно это знаю, я 25 лет там прожил, и большую часть времени там, э, там провожу, у меня есть социология, и я понимаю, что эти выборы нужны. Не проводить выборы – это четкий сигнал Донецкой области и Луганской области о том, что эти территории мы сливаем, это такая обида где-то э, Этих, этих жителей, мы примем решение и не поедем, на, ну как народные депутаты, агитировать на, на эту территорию, а значит не будем общаться с людьми, а людьми там и так же, вот вы знаете, в таком себе ну, информационном вакууме. И это очень-очень плохо. Выборы в Донецкой и Луганской областях на контролируемой территории нужно проводить.